Здравствуйте, ребята! Сегодня на занятии мы будем говорить о гласных звуках. Но сначала вспомним, чем отличаются звуки от букв. Все верно, звуки мы слышим, произносим, а буквы видим, пишем и читаем. Ребята, отгадайте загадку. Звуки тянутся, поют, без преград они живут. Цветом они красные, эти звуки. Правильно, эти звуки гласные. Назовите гласные звуки. Ребята, найдите картинки, где первый звук А. Посмотрите внимательно на картинки. Давайте проверим. Акула, арбуз, аист, айболит, астра. Все верно. Найдите картинки, где есть звук У. Посмотрите внимательно на картинки. Проверяем. Чебурашка, огурец, кубики, кузнечик. Все правильно, ребята. А теперь пришло время отдохнуть. Приготовили ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Загибаем пальчики. Вышел зайчик погулять. Показываем зайку. Что нам делать? Как нам быть? Разводим руки в разные стороны. Нужно заиньку ловить. Делаем хватательные движения. Снова будем мы считать. 1, 2, 3, 4, 5. Загибаем пальчики. Ребята, определите место звука «и» в слове. Проверяем. Часы в конце слова, мышь в середине, ножницы в конце слова, рыбалка в середине. Все правильно, ребята. Звук «ы» в начале слова не может стоять. Ребята, найдите картинки, которые начинаются со звука «о». Давайте проверим. Очки, оса, окно, обезьяна, одуванчик, огурцы. Все правильно, ребята. Ребята, выберите тех животных, названия которых заканчиваются гласным звуком. Ребята, посмотрите внимательно на картинку. Проверяем. Лиса. Все правильно, ребята.
Определите, какие слова начинаются со звука «э». Давайте проверим. Эскимо, эму, электричка, эскимос. Вы все справились с заданием. Ребята, теперь предлагаю слепить любую гласную букву. Для этого нам понадобится доска для лепки, пластилин. Ребят, что вы сегодня нового узнали на занятии? Что вам понравилось больше всего? Может быть, вам что-то было трудно? Спасибо, вы молодцы. До новых встреч!